Девчонки! Девчонки! Танцуют все? Да! Танцуют все! А у нас масленица, а у вас? Танцуют все! Солнце светит, шлет приветик, телефон трещит с утра. Замесить решила тесто, нынче ж масленица. Ой, блин, ну дела, ни яиц, ни молока. В холодильник как нырнула, так и вынырнула. Ой, блин, ну дела, ни яиц, ни молока. В холодильник как нырнула, так и вынырнула. Ну, блин, точно похудею, тихо вымолвила я. Солнце светит, не до смеха, все сусеки поскребла. Ни муки, ни соли нету, и яиц я не нашла. Ой, блин, ну дела, по суседям я пошла. И муки насобирала, и яичек набрала. Ой, блин, ну дела, по суседям я пошла. И муки насобирала, и яичек набрала. Ну, блин, ну дела, знать не похудею я. Солнце светит, я в жакете в магазин собралась, а, к сожалению, молока там не оказалось. А. Ой, блин, ну дела, для чего ж туда я шла? Будет вечером банкет, а молока в помине нет. Ой, блин, вот дела, для чего ж туда я шла? Будет вечером банкет, а молока в помине нет. Ну, блин, спору нет, похудею, мне секрет. Солнце светит, легкий ветер освежил мне личико. Надоумил воду лить и чуть-чуть кефирчика. Ой, блин, ну дела, обошлась без молока. Слава богу, к вечерочку я блиночков напекла. Ой, блин, ну дела, обошлась я без молока. Слава богу, к вечерочку я блиночков напекла. Ну, блин, вот дела, ну теперь наемся я. Солнце светит, тут соседи на блины сбежались. Налетели, быстро съели, мило попрощались. Ой, блин, ну дела, все почти доели. А мы с мужем оглянуться даже не успели. Ой, блин, вот дела, все почти доели. А мы с мужем оглянуться даже не успели. Но, блин, но зато сразу похудели. Солнце светит, всем на свете, внуки к бабушке бегут. Долго, блин, блинов не ели, мамы дома не пекут. Ой, блин, ну дела, не бегут недели. А у бабушки блины вот уж подоспели. Ой, блин, вот дела, не бегут недели. А у бабушки блины вот уж подоспели. Рада внуков накормить, чтоб не похудели. Ой, вы, азохен вы, что не русский, то еврей. Ой, вы, блины поели, ой, наелися. Ой, вы, азохен вы, что не русский, то еврей. Ешьте, ешьте на здоровье, коли сил хватает вас. И приходите, приходите. И блинов поешьте наших, у нас целый стол для вас. Ой, вы, азохен вы, что не русский, то еврей. Ой, вы, азохен вы, мы наелись теперь.